нашем проекте есть такой эксперимент. Где бы ни приземлился наш большой чемодан, я обязательно разучиваю местную известную песню и пробую заработать на ужин. И здесь тоже свое маленькое приключение. А вдруг местные жители не узнают эту песню? А вдруг они ее не помнят? А вдруг я ее не успею выучить? I'm sorry. Давайте узнаем, помнят ли местные жители песню своей принцессы. Самый непредсказуемый в мире принцесс. С выбором песни мне помогают друзья-единомышленники со всей интернет-планеты. Так случилось и на этот раз. Песню с особым княжеским титулом нашли очень быстро. Поет Стефани де Монако, родная сестра принца Альбера. В отличие от своей мамы, голливудской киноактрисы Грейс Келли, Стефани решила стать певицей. Грех было не воспользоваться повышенным вниманием к своей персоне, как к принцессе. И у нее все получилось. Ее первая песня «Ураган» имела оглушительный успех. Песня «Ураган» весьма точно отражает личную жизнь принцессы, про которую, я уверен, когда-нибудь снимут кино. В списке ее возлюбленных – личный телохранитель, акробат, гонщик, дрессировщик слонов. И все они рано или поздно оказывались прожженными альфонсами и брачными аферистами. Короче, песня «Огонь», «Цунами» и «Ураган», как и сама Стефани. Громче. Do you know this song? No. Dobrai. А, надо вот так. Точно. Do you know this song? No. No? No. А,